дамы и господа, мальчишки и девчонки, малышки и братики. В этот день вы думаете, почему я вас собрал, почему я записываю видео и почему я глажу воображаемого атака. Вам... А я вам объясню. Сегодня я вам предметно покажу и расскажу, как пронести на фестиваль литровую или больше бутылку спиртного. Так сказать, туториал, туториал проноса бухла на секрет для этого вам понадобится вам понадобится для этого фестиваль на который вы едете с своими ребятами, с друзьяшками и на котором пидорасы запрещают проносить алкоголь понадобятся братики с которыми можно бухнуть и малышки, которых можно набухать здесь на нашем воображаемом столе предоставлены, предоставлены э, вам предоставлены айтемсы ну, я немножко английского решил привлечь. Которые вам понадобятся при этой операции. Во-первых, маленькая бутылочка спиртного, так называемый мерзавчик, мерзавчик, чтобы разогнаться, чтобы можно было припить чуть-чуть чуток во время помыть гнусного концерта. Вам понадобится бутылка нормального спиртного, литровая либо 07 у меня не было литровой бутылки. В наличии была только 0,7 бутылка спиртного, кстати, цен 70% градусов, чтобы понимали, пацан бухает депута. Но на своем опыте я, я вам могу с уверенностью сказать, что точно такая же операция проходит и с литровой бутылкой спиртного. Вам понадобятся фестивальные шорты. Фестивальные шорты. Что если представляют фестивальные шорты? Это легкие шорты. Легкие шорты, немного выгоревшая краска. Немного выгоревший цвет И, что самое важное, большие карманы Большие карманы Большие удобные карманы, куда можно положить Целую руку Либо, в нашем случае, мерзавчик Но это уже потом Также в шортах Эти шорты должны Иметь такие бляхи, чтобы можно было просунуть Пояс Пояс, который очень важен для нашей операции Это шорты Также понадобится футболка Квин Либо любой другой группы который носят говнари. Желательно черная, черная хороший цвет. Футболка, футболка группы какой-то сразу прибавляет 5, плюс 5 к проносу бухла на фестиваль. Футболка Квин прибавляет плюс 7. плюс 7. И последний, и очень, но очень важный, очень важный предмет это пояс. Пояс должен быть не обычный, не блять, бранлер, нахуй ливайся, а пояс должен быть просто обычный, но с вот такой вот бляха. Почему, почему такая бляха важна? Я вам объясню покажу, чуть позже. Но бряха нужна, потому что можно затянуть в любой позиции этот пояс. Затянуть сильно, сильно затянуть. Вот. По крайней мере, это это самое важное. Самое важное. Ну, еще надо, блять, чтобы нахуй, блядь. Чтобы братик был хороший, вообще пацанчик. Это тоже очень важно. А... Вот, вот так вот. Теперь мы переходим к... Самая важная часть моего туториала. Как же все-таки э, присоединить бутылку спиртного к себе? Не нужны никакие ни, э, э, ни сумки, никакие ни рюкзаки, ничего. Только вот, вот, вот что надо аутфит. Маленький мерзавчик. Помните, я сказал про маленький мерзавчик. Очень важный на самом деле предмет. Э, он незаметно уходит в один из больших карманов бросается сюда. Карман закрывается. Вообще, можно мерзавчика два иметь. Я приносил с двумя мерзавчиками. Два мерзавчика, 2 мерзавчика никто по таким карманам не смотрит, всем похуй. Теперь самый, самый, самый важный аспект, это, конечно же, 107-я бутылка. Опять-таки, скажу по своему опыту, что лучше брать бутылки, которые прямоугольной формы. Прямоугольные, либо такой продолговатый. Потому что вам придется засунуть эту бутылку в жопу себе. Вот. А как вы думаете, что это будет в жопу, ну, на самом деле не в жопу. Расстегивается, расстегивается немного пояс, про который он говорил. Пояс очень важен, пояс. Бутылка просовывается назад, назад. Видите, вот сюда, вот, вот бутылка уходит. Уходит бутылка не полностью, не полностью. Надо чувствовать ее. Еще, кстати, нужен хороший, хороший нужен двигатель. Перданный. Двигатель должен быть в порядке. Как у меня. И потом футболкой прикрываются. Зачем нужен пояс? Пояс в этом случае служит затягивателем. Вы затягиваете пояс настолько, насколько можете. Хоп, затянули, закрыли. Бутылка уверенно сидит у себя в заднице. Уверенно, уверенно. Теперь спина. Спина должна быть ровная, прямая. Как у лебедя. Вот, поворачиваетесь стараетесь... Вам еще нужен братик сзади, чтобы вам сказал помог. Видно, не видно бутылку. То есть нужно работать вдвоем желательно. Вот. И когда вы находите это положение, все. Спокойно идете. Спокойно идете. Вот так вот. Ходите, ходите. Еще и музыка хорошая. И на самом деле это все. В случае, если надо принести больше алкоголя, чем, э, чем одна бутылка нужен, либо боец нужен на фестивале, боец, либо желательно вообще боец, который живет в палатке. Потому что можно проносить бухло. Как это делается? Проносится бухло, кладется в палатку. Выходишь, берешь, покупаешь бухло, проносишь в палатку, выходишь опять, проносишь в палатку. В случае Сигита Ашан это шикарнейший, шикарнейший, э, шикарнейший магазин. Вот, опять-таки, все. Это все, что вам надо. Все. Больше ничего не требуется очень не требуется. Встретимся с вами в следующем году на Сигите. И подписывайтесь на мои туториалы по объяснениям, как надо жить в этой жизни. Спишемся, свидимся, ребята.